Приветствую, друзья! На сегодняшнем занятии у нас пойдет речь о топ-10 хаков в Excel для начинающих. Эти хаки вам помогут более быстро использовать стандартные приемы, и, соответственно, в дальнейшем сэкономят уйму вашего времени и нервов. Первый лайфхак – это когда мы переносим текст в две строки. Для переноса текста на нижнюю строку в ячейку нам необходимо использовать сочетание клавиши Alt-Enter. То есть таким образом у нас текст перенесется на новую строку. Следующее заключается в том, что нам необходимо развернуть текст вверх. Это можно сделать как на панели инструментов, и также с сочетанием клавиш Ctrl-1 мы попадем во вкладку «Формат», «Выравнивание». И здесь мы можем сделать как отрицательный угол наклона, так и положительный. Окей. Далее нам необходимо перенести формат ячейки, который вы видите с ячейки C5, на все остальные ячейки. Для этого нам необходимо использовать клавишу «Формат по образцу». Если мы нажмем на кнопку «Формат по образцу» один раз, таким образом у нас возьмется кисть и передастся формат. Нам необходимо сделать это 6 раз, то есть если мы 6 раз будем нажимать сюда, это будет очень долго. Поэтому нам необходимо сделать двойной щелчок левой клавишей мышки по этому ярлыку, и тогда формат по образцу можно будет применять столько раз, сколько нам необходимо. Это очень удобно и работает также в Word. Это нужно использовать тоже там. Отлично. Отключаем. Переходим к следующему трюку. Следующий трюк – это, соответственно, автоматическое заполнение по дням. То есть, если мы напишем в первую ячейку понедельник, протянем ее вниз черным крестиком, который находится справа, у нас заполнятся дни недели. Также это работает с сокращенными днями недели. Если у нас слева или справа от заполняемой ячейки есть уже заполненный столбец, протягивать не обязательно, можно просто нажать двойным щелчком левой клавиши мыши в правом нижнем углу, и он автоматически заполнится. Автоматическое заполнение мы также можем использовать и с датами, то есть заполнить даты по порядку. Также мы можем заполнить даты по месяцам. Также можно заполнять даты по рабочим дням. По умолчанию в Excel для русскоговорящего населения рабочие дни это все, кроме субботы и воскресенья. Если вы находитесь в другой стране, в настройках Excel можно изменить, какие дни считать рабочими, а какие выходные. Допустим, если брать аналогию с Англией, там, соответственно, рабочие дни это все, кроме пятницы и субботы. Окей, и также можем заполнять, соответственно, по годам. Выбрать здесь только по годам. Идем далее. Далее у нас автоматическое заполнение по цифрам. Если нам необходимо выполнить по порядку, у нас есть два варианта. Это зайти в параметры автозаполнения, выбрать заполнить ряд, или же протянуть вниз с зажатой клавишей Ctrl. Далее у нас, соответственно, по убыванию. Для того, чтобы программа поняла, что нам необходимо сделать по убыванию, рядом мы пишем число, которое находится в единице по убыванию от 10. То есть выбираем и протягиваем вниз. Обратите внимание, что когда до нуля дошло, вниз пошли уже отрицательные значения. Далее с интервалом 10. Соответственно, тут принцип такой же. То есть мы пишем интервал 10 плюс 10 равно 20 и растягиваем вниз. Получаем результат. И также по убыванию. Если нам необходимо написать с интервалом 10, мы пишем 170 и протягиваем вниз. Окей. Идем далее. Следующий лайфхак – это у нас сделать связь. То есть мы привыкли, что у нас есть специальная вставка. Для того, чтобы ее использовать, мы можем скопировать, далее выбрать специальную вставку и там долго-долго разбираться в настройках. Для использования специальной вставки порой достаточно навести на границу выделенной области, зажать правую клавишу мышки и, соответственно, перенести в ячейку, отпустить правую клавишу мышки. И здесь можно, допустим, перенести только значение. Далее нам необходимо перенести только форматы. Принцип такой же: мы выделяем, переносим и выбираем перенести только форматы. Из заключительной ячейки нам нужно перенести полностью столбец. Для этого мы выделяем, наводим, сжимаем правую клавишу мышки,
переносим сюда и выбираем переместить сюда. То есть правая клавиша мышки при перетаскивании дает возможность использовать специальную вставку, что очень удобно. Далее, следующий пример — это понимание, откуда берутся значения для расчета формулы. То есть, что здесь важно понимать? То, что когда мы открываем файл, который нам не знаком, нам важно понять, откуда берутся значения для ее формирования. То есть мы заходим во вкладку «Формулы», и здесь можем поставить влияющие ячейки. Таким образом мы сразу поймем, что данные ячейки участвуют в этой формуле. Да, и все становится наглядно понятно. Помимо влияющих ячеек есть и зависимые ячейки. То есть если мы выделим ячейку, нажмем зависимые ячейки, после того, как мы посмотрели, можно убрать стрелки и продолжить работу. Следующая задача — это необходимо посчитать наценку в рублях. Известно, что она 10%. Для того, чтобы закрепить ячейку, мы пишем ячейку D4, умножить на ячейку D1, фиксируем ее, F4 нажимаем один раз и протягиваем вниз. Таким образом, при изменении торговой наценки у нас все будет пересчитываться. Обратите внимание, что если мы возьмем влияющие, да, то есть от каждой ячейки поставим, мы сразу видим, поймем. Да, это очень удобно, стрелки можно использовать в повседневной работе для разбирательства с формулами. И заключительный лайфхак на сегодня. Нам необходимо использовать именованные диапазоны. В данном случае у нас есть на листе 9 ячейка с наценкой, которую необходимо использовать здесь. То есть можно поставить ссылку на эту ячейку, да, но если таких таблиц у нас много, это не очень удобно. Поэтому мы выделяем ячейку D1 и в поле имени здесь слева даем имя, наценка. Нажимаем Enter и применяем ее в дальнейшем формуле. Обратите внимание, что при написании имени его нельзя начинать с цифр, использовать пробелы и спецсимволы. Далее, для того, чтобы использовать наш именованный диапазон, мы выделяем первую ячейку, умножаем ее, нажимаем F3. F3 — это вызов имени для использования в формуле. То есть теперь у нас умножается на наценку. Данную ячейку закреплять не нужно, так как это именованный диапазон. И при изменении наценки, соответственно, тут, да, у нас значение будет меняться и в листе номер 10. Это очень удобно и нужно это использовать. На этом все. Если это видео было вам полезно, поставьте, пожалуйста, палец вверх. Подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Всем пока!